Добрый день, мои любимые зрители! Рада приветствовать вас на своем канале. И сегодня я хочу вам рассказать, и к тому же вы часто спрашивали, как подкармливать растения. Вот здесь вот я в окружении своих растений сижу, это, конечно, очень маленькая часть. И я хочу с вами поделиться своими подкормками, которые можно сделать в домашних условиях, не затрачивая каких-то там средств. Все это у нас есть дома, все это мы выкидываем, но мы не используем. И я насчет этого давно уже думала, то есть я давно этим уже пользуюсь, и хочу с вами поделиться. Давайте начнем, пожалуй. Часто мы выкидываем, вот у меня тут есть кофе, после того, как мы сварили кофе, вот это вот все выкидывается. Вот это вот гуща как раз. Вот эту кофейную гущу вообще очень хорошо использовать сразу в грунт для комнатных растений. В этой массе содержится очень много азота, если вы знаете. А растения комнатные после зимы особенно его очень и очень любят. И после того, как вы попили кофе, вы берете и добавляете вот это использованное кофе сюда, в наше растение. Конечно же, я не добавляю ложкой, у меня есть специальный прибор, но сейчас для того, чтобы вам показать, я показываю. Значит, добавляем мы его немножко сюда, рыхлим. Так, растение мешает. Рыхлим. И поливаем немножко водой. Стараемся не заливать. Так, добавили. И тихонечко поливаем. Берем, поливаем. Стараемся поливать не сильно, чтобы вот это удобрение, это наш азот распределялся равномерно. И помимо того, что вот это кофе у нас обогащает растение азотом, кроме этого он еще делает нашу землю очень и очень рыхлой. Также наша рассада помидор, и вообще, когда вы сажаете помидоры, очень прекрасно отзывается вот на этот. Помидор вообще любит вот это кофе, обожает тоже так же, когда вы сажаете помидоры, тоже добавьте кофейную гущу, и у вас будет натуральная подкормка. Следующее, что я использую примерно раз в неделю, не для всех растений, а для своих любимцев, это обычный сахарный песок. Сахарный песок можно использовать сахарный песок, вы насыпаете сразу на землю, или нужно разводить этот сахарный песок водой, а потом уже поливать. На примере вот этого цветка я покажу, как использовать сахар. То есть мы берем чайную ложку сахарного песка и аккуратно распределяем по всей поверхности цветка. И после этого мы его поливаем. Но мне этот способ не очень нравится, и поэтому я использую немножко другой способ. То есть мы берем воду, туда добавляем 2 чайные ложки сахарного песка и размешиваем. И этой смесью мы поливаем растения. После того, как мы размешали, мы поливаем наше растение. Все просто и быстро. Следующее натуральное удобрение у нас находится в обычной шкурке банана. То есть после того, как мы съели наш банан, шкурку мы выкидываем, а можно ее не выкидывать. Ее нужно высушить, накрошить и добавить или при посадке, или при рыхлении, то есть внутрь закопать. То есть чтобы вот эта вот шкурка была внутри, то есть она такая сухая. Можно второй способ, лучше высушить и перемолоть, и уже использовать как присыпку. В шкурке банана находится у нас калий,
который очень и очень нужен для вот таких вот цветущих растений. Это может быть гиацинты, это розы и все такое подобное. И вот я, как уже сказала, или вы добавляете как порошок, или разводите водой, как сахар, и уже поливаете. Следующее натуральное удобрение, которое, наверное, тоже многие знают, может многие используют не только для комнатных растений, но и для дачных растений, для огородных растений. Это обычная скорлупа яиц. Ее, после того, как вы съели яичко, вы ее высушиваете, и можно перемолоть. Или при помощи скалки, надавливая, она очень хорошо, сушеная у нас крошится и превращается в такой порошочек. Тоже можете также использовать, как с водичкой, также присыпая. А можно, если вы не хотите молоть, что-то делать, тоже вы можете взять верхний грунт и закопать. И у вас долгое время будет вот этот вот кальций и все такое там полезное, очень много, все будет находиться в земле, отдавая вашим растениям. Ну и, как повторяюсь, не только комнатным, но и садовым и так далее. И вообще я как делаю, когда я сажаю какую-то рассаду, я стараюсь в лунку положить, если у меня, конечно, есть, горсточку этих скорлупы яиц. Следующий, наверное, может быть, это не очень распространенный, может быть, многие не знают. Это обычная зубная паста и обычный зубной порошок. То есть и то, и это можно использовать. Давайте начну с зубного порошка. Зубной порошок у нас очень хорошо использовать в холодное время суток, когда у нас растения немножко болеют. Все-таки полив холодной водой может быть сквозняк. И вот на помощь как раз придет этот зубной порошок. Когда вот растения стоят с поникшими листочками, когда проблемы с корневой системой, то есть нам нужно взять зубной порошок. Давайте возьмем 2 столовые ложки. Я сейчас показывать не буду. И нужна древесная зола. Древесная зола — это обычная зола, которая остается после костра. Все, наверное, это знают. И зола даст питание корневой системе. Вот эту всю смесь мы размешиваем. Дальше мы отодвигаем вот здесь вот землю. И туда сыпем. И после этого... До этого растение должно быть обильно смочено. После того, как вы насыпали эту смесь, растение перестаем на недельку поливать и убираем в сухое место. Через недельку все начинаем заново. Теперь насчет зубной пасты. Комнатные растения вообще растения не любят кислую почву. И поэтому время от времени нужно их подкормить зубной пастой. Не нужно, можно. Берем 1 литр воды. И туда пускаем вот примерно вот столько зубной пасты. Размешиваем вот этой смесью. И этой смесью поливаем растение. Смесь должна быть теплой, комнатной температуры. И такая вот смесь очень полезна для таких вот цветущих растений, для растений, у кого, как сказать, листья такие вот интересные. Ну, вообще для всех растений я вам советую. Даст питание корням и все такое полезное, потому что в зубной пасте у нас находится кальций. Есть такие растения, у которых есть клубни. Это вот такое, так называемое в народе, долларовое дерево. И у него, если вы не видели, внутри, под землей, находится вот такая большой такой клубень, похожий на картошку, но чем-то отличается. И в этих клубнях как раз и находятся все питательные вещества и все такое полезное для самого растения. Чтобы его подкормить, есть такой способ, тоже простой. После того, как вы сварили картофель, вот этот остывший отвар, этим остывшим отваром полейте клубневые, те растения, которые дают семена. То есть получается в этой воде очень много крахмала. И вот этот вот крахмал, он накапливается как раз вот в этих клубнях и чего-то такого подобного, у кого что есть.
И он потом, когда вот ему не будет хватать чего-то, да, например, именно этому растению, он берет оттуда. Так, ну на сегодня я показала вот эти 5-6 способов, которые можно, ну, конечно же, есть еще в магазинах. Не забывайте об этом, что в магазинах очень много любых, наверное, сейчас удобрений, но я вам показала самые простые, которыми вы можете воспользоваться, если, например, вы решили делать уход за растениями, решили подкормить, а просто идти в магазин или некогда, или нет времени, или просто не хочется, а дома это все есть. И, девочки, большая просьба, вот эти 6 способов я знаю, а больше пока у меня не было опыта, больше я ничего не знаю. Если у вас есть какие-то свои способы, девочки и мальчики тоже, потому что многие обижаются, и напишите мне, пожалуйста, чем вы пользуетесь, что вообще еще можно применять, потому что, ну, я больше не знаю. И, кстати, еще хотела вам сказать, добавить, что у меня есть теперь второй канал, кто не знает, и там выходит видео примерно 1 раз в неделю. Ссылку на видео оставлю, ссылка на канал оставлю под видео, и там выходят уже такие вот домашние. Если вы не замечали, что у меня уже практически нет таких тем, как кухня, такие вот поделки, какие-то такие влоги, это все там. Помимо кухни, там мастер-классы и вот такие вот видео. Если что, заходите, подписывайтесь и будете в курсе моих видео. Всем пока-пока!